Добрый день, дорогие друзья! Все мы с вами бывали в ситуации, когда не получается завершить неприятную, скучную или просто затянувшуюся беседу. И все лишь потому, что мы боимся обидеть собеседника. При этом мы теряем собственное время, выслушивая пространный монолог бывшей одноклассницы о проблемах с начальством, или жалобы двоюродной тети на хронический гастрит, или перечисление видов ламината или обоев от коллеги, занятого ремонтом. Но деликатно уйти от разговора, не испортив при этом отношения, вполне возможно. Как же вежливо свернуть разговор, оставив о себе приятное впечатление у собеседника? Первое. Остановите собеседника жестами. Иногда человек так увлечен рассказом, что непонятно, как тактично прервать его. Автор книги «Наука общения» Ванесса Ван Эдвардс в своем обучающем видео рассказала о некоторых приемах, которые помогут вам остановить такого говоруна. Для начала приоткройте рот, чуть подавшись к человеку, как будто собираетесь что-то сказать. Этот жест называется «рыба». Это заставит собеседника, если не остановиться, то быстрее закончить свою мысль. Если это не помогло, протяните к собеседнику руку, приостанавливая его. Этот жест называется «закладка». И, наконец, коснитесь его руки. Обычно прикосновение заставляет на миг замолчать даже самых болтливых. Воспользовавшись паузой, вы можете повернуть разговор в нужное вам русло, а затем плавно завершить его. Второе. Сошлитесь на принципы. Когда люди задают вам бестактные вопросы, спешат поделиться свежими сплетнями или поднимают неприятную тему, вы вправе четко обозначить свою позицию. У меня есть правило не обсуждать личную жизнь, воспитание детей или религиозную принадлежность. Обычно упоминание личных принципов вызывает уважение, и собеседник заговаривает о чем-то другом. Третье. Признайтесь в некомпетентности. Если разговор вам не интересен, смело признавайтесь, что вы не разбираетесь в теме. Например, к сожалению, не могу поддержать этот разговор, я не в курсе политических событий, или признаться, я не очень хороший собеседник в вопросах цветоводства, или прости, я не в курсе последних тенденций моды. Четвертое. Перебивайте не собеседника, а сами себя. Если на вас выливают поток рассказов о собственной жизни, присоединитесь к собеседнику фразой вроде «Да и у меня похожая ситуация» или «Не говори. Со мной то же самое было» и начните рассказывать свою историю. На середине спохватитесь, что потеряли счет времени. «Ох, я и заболтала тебя, не буду отвлекать, извини, что задержала». Когда вы прерываете самого себя, а не собеседника, у него не возникает психологического дискомфорта от завершения разговора. Пятое. Сделайте какой-нибудь комплимент. Длинный монолог коллеги или родственницы можно остановить, сказав что-то приятное или вспомнив интересную новость. «Понимаю тебя, это очень сложная ситуация. Ой, только что заметила, ты стала по-другому краситься, у тебя новые сережки, платье, сумочка. Кстати, ты слышала о том, что…» И так далее. Шестое. Спросите, чем конкретно вы можете помочь. Если человек бесконечно жалуется на жизнь, спросите, можете ли вы чем-нибудь ему помочь. Это покажет ваше участие и в то же время прервет поток жалоб. Как правило, нытики просто ищут свободные уши, поэтому ответят, что в их ситуации помочь ничем нельзя. Теперь вы можете закрыть тему, сказав «Дай знать, если тебе потребуется моя помощь». Седьмое. Используйте приложение «Фальшивый звонок». Если ваш собеседник абсолютно непробиваем и горит желанием продемонстрировать вам все свои 500 селфи из Египта, воспользуйтесь приложением «Фальшивый вызов». Оно сымитирует телефонный звонок, который позволит вам улизнуть без лишних слов. И, наконец, уйдите под благовидным предлогом. На нейтральной территории, на конференции или вечеринке вы всегда можете ускользнуть от навязчивого собеседника, спросив «Где тут туалет?» или предложив принести напиток. Если же коллега подошел к вашему рабочему месту и болтает, не желая уходить, проводите его сами. Продолжая разговор, выйдите из-за стола, например, с кружкой, чтобы налить себе чай, и сделайте несколько шагов. Человек вынужден будет последовать за вами. Вы доведете его до места, а затем спокойно вернетесь к работе. Вот и все, дорогие друзья. Пытаясь прервать затянувшуюся и неприятную для вас беседу, используйте перечисленные в этом видео способы. Не оправдывайтесь, говорите спокойно, уверенно и с улыбкой.
99% людей поймут вас и не будут настаивать на продолжении беседы. Если же кто-то разозлится или обидится, что ж, вы сделали все, что могли. Были вежливы, честны и пытались сказать что-то приятное. Не стоит стремиться угодить всем без исключения. Всего всем доброго!